Всем привет, ребята, с вами я, Паша. Сегодня мы с вами начнем играть в игру Traffic Rider. Да, начинаем играть. Начало игры. Вот, это первый наш уровень. Начинаем. Я сегодня, извините, ребят, но я больше записывать на сегодня не буду, потому что сегодня записал целых 3 видеоролика, поэтому на сегодня мне хватит. Точнее, 2 видеоролика. Нет, 3 тоже. Это считается третий. Я сейчас прохождение Subway Surfing снимаю. Вот. И еще раз говорю, что впервые будет. Ай! Что ты будешь делать? Что-то глючит. Гони. Да что? Нет у меня монет. Ай, ладно, ребят, давайте не будем расстраиваться и начнем заново. Так, давайте сейчас сразу на скорости погоним. Следить за оставшимся временем, нажмем маршрут и на время. Так. Время у меня 30 секунд. Ну, нормально. Давайте разгонимся сейчас. Средний километр в час нормально. Может, я дальше буду снимать Subway Surfing, может, я закончу уже 3 серии достаточно. Блин! Я так хорошо сейчас проехал. Круто, да? Мне эта игра очень нравится, потому что здесь очень много экшена. Точнее, не экшена, а здесь скорость как я играл в игру про машинки. Может, я второй канал запущу, там про машинки буду снимать. Вот, в общем, так. А здесь про мотоциклы и про всякие летсплеи. В общем, много интересного у меня будет на канале. Ё-моё. Ладно, ребят, сейчас продолжаем. Вот я еду. Так. Быстро я гоню. Скорость даже не сбрасываю. Да, я выиграл. Время до финиша. Миссия завершена. Функция разблокирована. Еще один бонус. У меня 2 монетки. Так, 2 минуты. Нормально. Нормально, ребят. Так, давайте спрячем ее куда-нибудь вот сюда, чтобы не мешала она вам. Так. Я немножко в этой игре разбираюсь, потому что вдруг. Так. Может, давайте вторую миссию пройдем. И начнем с этого светофора там. О, ничего. Время дойдите до финиша, понятно, прогресс. Получается вся карта, да? Мне один чекпоинт будет. Точнее, не один чекпоинт. На 5 километров мощнее стал мой мотоцикл. Давай! Да. Гони. Скорость не сбрасывай. Человек. Так. Ой, я протиснулся, как? Ё-моё! Да, сынок. Миссия завершена. Прошел миссию. Итог 943 монетки я получил. Точнее, 943 каких-то зеленых монетки, которые не очень... Они нужны для прокачки. Так, давайте сейчас попробуем до аварии. Попробуем. Нет. Я же пока начинающий еще. Видеоблогер еще у меня 2 подписчика всего. Но это нормально. Я очень рад. Я видео сказал, кто на меня подписался. Посмотрите на моем канале. Зайдите на Subway Surfing. Первая серия была. Там посмотрите и увидите. До аварии получается
будет надо прожить. 106 километров надо проехать. Ну, миссию навряд ли выполним, потому что ее тяжело выполнить, я пробовал. Тем более мне времени по-любому не хватит на камере. Ай, лагает! Чтоб тебя! Ай! Что ты так лагаешь, дурацкий телефон? Что ты будешь делать? Давай, давай, гони, гори! Может, я еще улучшу? Стоп! Может, я 3 канала запишу все про мотоциклы. Первый будет про летсплей, всякие видеоигры, хорроры, очень много разнообразия. Второй канал про машинки, а 4-й канал про мотоциклы. Черт, ну до первой аварии, ну какого черта? Продолжим. Ты будешь делать дымы. Молодец. Сейчас разгонимся на этой же скорости, как продолжим. Я использую одну монетку, чтобы не задерживаться. Вообще, эта трасса очень рисковая. Здесь машины тупые. Поэтому... Да, я практически. Стоп! Я прошел эту миссию. Да! Стоп! Я не хочу опять эту миссию выполнять. Извините, ребят, но я не хочу. Ладно, подождите, тебя сейчас я привлекусь. Вот, ребят, я уже пришел. Так, давайте в гараже что-нибудь. Давайте купим. Нет, я пока должен улучшить. Так, покраску зачем это не нужно? Не, ребят, я не хочу. Да. Так. Не-не-не, получается это меняется, что ли? Не, ребят, я лучше куплю этот кусок. И давайте погоняем до аварии. Давайте попробуем. Еще погоняем и закончим на эту серию. Новый руль, новые вещи. Звук сегодня висит. Так, на сколько километров он разгоняется? Я, по-моему, что-то не понимаю. 115 разгоняется. Понятно. Ну ладно, сейчас до первой аварии. Попробуем проехать. Гоним. Комбо какой-то на высокой скорости. Ой, у меня ранги появляются вот в левом верхнем углу. Так! Да! Я это сделал! Да. Я проехал. Вот у меня. Я почему-то, когда в Subway Surf 2 раза получается мне так. И в этой игре. Помните, как я последней серии, ну не последней, а до того. Помните, как я проходил там на риске вообще? И здесь? Как это? Офигеть! Это невозможно, наверное. Ребят, давайте, всем удачи. Сейчас я проеду. Всем удачи, ребят, и всем пока.